Истории из жизни у камина представляют. Старая фотография. Бабушка умерла в свой 90-й день рождения. Тихо, во сне, с улыбкой на лице. Мы с мамой разбирали ее вещи через неделю после похорон. Старый дом, полный воспоминаний. Фотографии на стенах, вязаные салфетки на столах, запах пирогов, который въелся в стены за десятилетия. В старом комоде я нашла конверт. Пожелтевший, запечатанный. На нем выцветшими чернилами было написано: «Открыть после моей смерти Ире». Ира — это моя мама. «Мам, смотри», — позвала я ее. Мама взяла конверт дрожащими руками, открыла. Внутри была фотография и письмо. На фотографии была молодая бабушка. Ей было лет 25. Она стояла рядом с мужчиной, красивым, в военной форме. Они обнимались и улыбались. Я никогда не видела этого мужчину. На всех семейных фотографиях рядом с бабушкой был дедушка Иван. Невысокий, с добрыми глазами, с усами. Он умер 10 лет назад. А этот мужчина был другим. Высокий, статный, с открытым взглядом. Мама развернула письмо. Начала читать вслух дрожащим голосом. «Моя дорогая Ира, если ты читаешь это письмо, значит, меня больше нет. Я прожила долгую жизнь, счастливую, но в ней была одна тайна, которую я хранила всю жизнь. И теперь пришло время рассказать правду. Ты всегда думала, что твой отец Иван Петрович – добрый, любящий человек, который вырастил тебя как родную дочь. И он действительно был твоим отцом, не по крови, по любви. Твой настоящий отец – это человек на фотографии. Его звали Алексей. Я встретила его в 1953 году. Мне было 22, ему 26. Он был военным летчиком. Красивый, смелый, веселый. Мы влюбились с первого взгляда. Мы встречались тайно. Моя семья была против. Говорили, что военные ненадежные, что он бросит меня, но я не слушала. Я любила его безумно. Через 3 месяца я забеременела. Тобой. Алексей был счастлив. Он просил мою руку, хотел сразу пожениться. Но его вызвали в Москву. Срочное задание. Он обещал вернуться через 2 недели. «Мы распишемся», — сказал он, — «и будем счастливы». Он не вернулся. Через месяц пришла похоронка. Его самолет разбился во время испытаний новой техники. Алексей погиб мгновенно. Мне было 22 года. Я была беременна. Одна. В те времена это было позором. Моя семья отреклась от меня. Сказали: «Уезжай, рожай где хочешь, к нам не возвращайся». Я уехала в другой город. К дальней тетке, которая меня пожалела. Родила тебя там. Ты была такая маленькая, красивая, похожа на отца. У тебя его глаза. Я хотела вернуться домой, показать тебя родителям. Думала, может быть, они смягчатся, увидев внучку. Но в поезде я встретила Ивана. Он ехал из командировки. Мы разговорились. Я плакала, рассказала все. Он слушал молча. На следующей станции он вышел, купил нам билеты в мой город, сел рядом. «Я помогу вам», — сказал он просто. «Почему? Вы меня не знаете». «Потому что ребенок не должен расти без отца, и женщина не должна страдать за любовь». Иван сказал моим родителям, что он отец ребенка, что мы тайно расписались, но он был в долгой командировке. Родители поверили. Иван женился на мне официально через месяц. Он воспитывал тебя как родную, любил больше жизни. Ты была его солнцем. Он никогда, слышишь, никогда не упрекнул меня, не напомнил, что ты не его кровь. Я полюбила его. Не так, как любила Алексея. Та любовь была огнем, страстью, безумием. Любовь к Ивану была теплой, спокойной, надежной. Он был моим домом. Мы прожили вместе 45 лет. Родили еще 2 детей, твоих братьев. Они родные тебе по матери и по отцу, который вырастил вас всех. Иван знал правду. Я рассказала ему в первую же неделю знакомства. Он сказал: «Не важно, кто родил, важно, кто любит». Перед смертью он попросил меня:
Не говори Ире правду. Зачем ей эта боль? Я ее отец. И точка. Я послушалась. Но теперь я чувствую, что ты должна знать. Ты должна знать, что твой биологический отец был героем. Он погиб, защищая Родину. Он любил меня и хотел тебя. Он не бросил нас. Его забрала судьба. И ты должна знать, что твой настоящий отец — это Иван. Человек, который спас нас. Который подарил тебе фамилию, дом, семью, любовь. Который вставал к тебе по ночам, когда ты плакала. Который учил тебя ходить, читать, жить. У тебя было 2 отца. Один дал тебе жизнь, другой дал тебе все остальное. И оба они любили тебя. Прости, что скрывала. Я не хотела причинить боль. Живи счастливо, моя девочка. Помни, любовь сильнее крови. Твоя мама. Мама плакала, прижимая письмо к груди. Я обняла ее. «Мам, я не знала», — шептала она. «Я всю жизнь думала, папа был таким любящим. Я никогда не сомневалась». «Потому что он и был твоим папой», — сказала я. «Бабушка права. Не кровь делает отца. Любовь делает». Мама посмотрела на фотографию. «Он похож на меня. Алексей. У него мои глаза, мой нос. Да, но улыбка у тебя дедушкина. И доброта его». Мы сидели в тишине, держась за руки. «Знаешь, что самое удивительное?» — сказала мама. «Папа, дедушка Иван, он никогда не делал различий между мной и братьями. Никогда. Я была его первой дочкой, его любимицей. Он гордился мной. Потому что ты была его дочерью. Не генетически, но во всем остальном». Мама улыбнулась сквозь слезы. Бабушка была счастлива с ним. Я помню, как они смотрели друг на друга даже в старости, с такой нежностью. Настоящая любовь не всегда приходит с первого раза. Иногда она приходит тихо, в образе спасителя в поезде. На следующий день мы поехали на кладбище, к могиле дедушки Ивана. Мама положила цветы. «Спасибо, папа», — прошептала она, — «за все. Ты был лучшим отцом на свете, и не важно, что я узнала правду. Ты навсегда останешься моим папой». Мы постояли молча. Потом мама достала фотографию Алексея из сумки, посмотрела на нее долго. «Спасибо и тебе», — сказала она тихо, — «за жизнь, за то, что любил маму. Покойся с миром». Она положила фотографию в карман. «Я сохраню ее, покажу внукам, расскажу, что у каждого из нас своя история, и что семья — это не только кровь, это те, кто рядом, кто любит, кто не бросает». Мы вернулись домой. В бабушкином доме больше не было грустно. Там была история любви. Целых 3 любовей. Любви бабушки к Алексею, страстной и трагичной. Любви Ивана к бабушке и маме, бескорыстной и вечной. И любви всей нашей семьи, крепкой, настоящей, несмотря ни на что.